Ребята, всем привет, с вами Игнат. Начинаю новый влог в можжевеловой роще. У нас идет дождь, у нас тепло, несмотря на то, что идет дождь. Такая там серость. Ну, ребят, реально сильно-сильно тепло, прям вообще хорошо. Дождь идет. У меня сегодня из-за дождя отменилось, фототур отменился. Ну ладно. Этот отменился, следующий, надеюсь, не отменится. Я пошел в магазин, мне надо кое-что из продуктов подкупить. Было у меня сейчас, ребята, в планах сходить до набережной, посмотреть, что там творится на аллее. Да что-то такой дождина. Сейчас зайду, мне в бытовую химию надо зайти и пойду домой. Ребята, вот он, Илюха. Мы, короче, уже под вечер, под ночь выходим. Фонарь выключу. Выходим на проспект. Я уже, вот честно, 100 лет здесь не был. Ой, надо, у меня же фонарь есть. Надо фонарем подсветить, чтобы камера лучше видела. Леха говорит, тут уже это... Так. Сейчас я максимум включу. О, реально уже все сделали. Прикольно. Под наклоном, да? Угу. А какие клумбы широкие стали. Ну чё, мне нравится. Вообще круто. Слушай, и все поднялось, да? Они подняли прям все. Надо, конечно, днем прийти поснимать. Ладно, ребята, я сейчас выключу, потом днем приедем, покажу. Такую дождливую погоду. Вот вам немножко семьи из-за тоже. И днем я вам показал при дожде, и вечером при дожде. Что, ребят, будем мы латы пить сейчас. Совсюду капает. Мы сейчас как раз стоим и говорим, блин, как классно было, если бы там хоть один грибочек на площадке был, чтобы от дождя спрятаться. Ни одного. Короче, ребят, мы эвакуировались в беседку, которая, ну как вам объяснить, вон там вон ежи, вон они светятся. Так, Илюх, сейчас я тебя засвечу, вон она, Илюха. И сейчас сидим и говорим, сколько грибочков ненужных на спортплощадке. Ни от солнца, ни от дождя. Нахрен они такие там нужны. Приятного нам аппетита. А время, ребята, чтобы вы знали... ну хотя уже поздно, уже 8. Я хотел сказать, что рано. Но уже... Рано еще? Ну да, так-то рано. Ребят, привет. Сегодня 29-е. Короче, Илюха мне принес вот такой... изолят соевого белка. Короче, и еще вот такую. Это, по-моему, орифлеймовская, если я не ошибаюсь. Не знаю, в общем. Вот это тоже белок. Вот это сладкий, и он со вкусом. А вот это вообще без вкуса. Шейкер еще притащил. Говорит, тебе в походы. Я так думаю, что попробую-ка я ж пытаюсь до пресса добраться, попробую-ка я после 6, если захочу есть, буду вот этот белый есть, вот этот вот сладкий. Ну, сладкий Илья сегодня бодяжил, я попробовал, там типа это, он сделал 2 ложки, мне сладко было. Можно ложку вот этого, а ложку вот этого, потому что вот это вот вообще безвкусное. Слушайте, и да, после 6 вечера, теперь если я захочу... Илья говорит, он ест вот это. Ну вот это он ел. Прям, говорит, выпиваешь и все, есть не хочется. Попробую я вот это вечером. Изготовлен из обезжиренных соевых бобов по инновационной технологии, которая позволяет максимально сократить содержание жиров и углеводов и полностью избавиться от сахара. Результат – идеальный источник протеина без нужных калорий. Поможет добиться любой спортивной цели, уменьшить калорийность рациона, а также набрать и сохранить объем мышечной массы, чтобы быть в хорошей форме тонуса. Подходит для веганов и постного рациона.
А это... Коктейль итальянский десерт. Белковая смесь. Изолят горохового белка. Тыквенный белок. Какао-порошок. А ну вот здесь вот, да, побольше. Ну, короче, я думаю, в походы самое то будет вот это вот сладкое. Илюха, что ли, по крыше лазит. Вернее сказать, ребята, не на ночь, а вместо ужина. Тут у меня, ребята, идет приготовление полным ходом. Вот я эти зарядил батарейки, еще партия одна заряжается. Сейчас пойду еще на рынок схожу, там Илюха говорит, мне надо вот такую батарейку купить. У меня, в общем, будет фотосессия, девочка едет специально из Москвы ко мне на фотосессию. Я все заряжаю, все сейчас перепроверю. И, в общем, будет у нас, завтра должна была быть. Она уже все, завтра, сегодня вечером прилетит, завтра уже будет в Ялте. Но дожди передают, мы переносим немножечко на сутки. Короче, все проверяю, все заряжаю. Я заранее, ну, я уже начал, честно говоря, и мы решили, что я как бы с утра встал, начал все заряжать, потому что фотосессия завтра должна быть. Ну, я еще такой думаю, блин, как мы будем под дождем. Она сама посмотрела прогноз, а послезавтра обещает такую переменную облачность. В общем, сейчас я хочу пойти на рынок, купить эту круглую батарейку. Она у меня есть, но просто я такой, ну, как бы, мне надо, чтобы все было про запас. Мало ли что, вдруг она там на фотосессии, ну, в этом в синхронизаторе сядет или еще что-то. А я недавно вставлял новую батарейку, и про запас у меня не лежит. Поэтому я сейчас пойду куплю батарейку про запас, чтобы никаких сюрпризов у меня уже тогда, когда мы будем фотографироваться, чтобы этих сюрпризов не было, чтобы все у меня было. Вот. И еще сейчас надо сходить в Лигу морскую, договориться. Я хочу внутри пофотографировать возле рояля 19 века, на лестнице. Договориться с администратором, чтобы, ну, пустят, может быть. Скорее всего, наверное, пустят. У нас сегодня на улице 17 градусов, прикиньте. Прямо идешь, и ну, не жарко, но тепло. Вообще тепло. Сегодня я снимаю 30, по-моему, ноября. Вот уже декабрь завтра. 17 градусов тепла. Я один пошел, Илюха делает свет, что-то у него там непонятно, просто вырубился и все. Ищет, где его подрубить назад. В общем, пойду на рынок, куплю батарейку. Вот такую, вы знаете, ну, пацаны точно знают, как в биосе батарейки на материнских платах стоят. Вот такую мне надо. И все. И у меня будет все проверено, все готово. Сегодня даже вон плата видно. В общем, все у меня будет. Я еще такой думаю, а что ни разу вам не показывал, как я готовлюсь к фотосессиям. Я же, блин, 100 раз все перепроверю. Чтобы у меня с человеком уже что-то не попало. Ну, когда, знаете, летняя такая фотосессия, где вспышки не нужны, там что проверять? Главное, 2 батарейки с собой взять на всякий случай. А вот так вот, что со вспышками, мы хотим просто, ну, я хочу, она не знает, ей пофиг, как я буду фотографировать. Но я уже задумал там с 2 источниками. В Лиге морской то можно подсветить, то можно подсветить. Поэтому надо проверить все аккумы, все... Смотрите, как там солнышко. Все аккумы, все батарейки, чтобы там не было никаких сюрпризов. Потому что сарафан дело такое. Если сарафан уже пошел по Москве, то это вообще хорошее дело для меня. Понедельник, ребята, сейчас 3 дня. Девочка это везет платье со шлейфами 2. Будем фотографироваться на Диве по-любому. И вот как Диве идти, вот эта скала, где свадьбы всегда выступающая, где свадьбу всегда фоткают, и там будем фоткаться. Возьму объектив 75-300
Там такой будет эффект. Ну, вы поняли, наверное, когда идти на Диву, как вот с Панея спускаться. Блин, нахрена я здесь пошел? Скользко и все такое. Как идти от Панея. Там такой, как балкончик, выступ. Свадьбы там всегда фотографируют. Ноги туда залазят. В принципе, пофотографироваться. Блин, нет по асфальту идти, а. Прям все скользкое. И все зеленое. Птички поют, слышите? Она не летает. Тоже, конечно, такое себе верить этому прогнозу. Сегодня тоже у меня фототур на Шанкаю перенесся. Из-за дождя. Ну реально, он был. Утром он был, а сейчас он уже солнышко почти. Тут он на повороте, какое желтое дерево. Это погода, ну, этот прогноз, вернее, погода, вот реально, да? Погоду на завтра вы узнаете послезавтра. Прогноз погоды на завтра вы узнаете послезавтра. Это вот прям... Тоже, блин, кипарис был поврежденный. Это, блин, прям про наше прогнозирование нашей погоды. Ребята, там такие волны. Я вот вижу, от Дивы там бьются, прям капец-капец. Быстро надо валить на пляж. Короче, ребята, тут капец, какая красота. Прям пена. 9-й вал, говорю, на меня прям идет. Пена такая голубая, бело-голубая прям на солнышке. Поэтому могу позволить в 16 градусов, 17 пойти погулять по теплотище. И прям такая, знаете, как амбре из воды стоит. Вон куда даже от этих сидров с пляжа выкидывает. Вот такие волны. И от моря как будто теплом тоже отдает. Вода изумрудного цвета, ребят, прям. Я думаю, что сейчас, ребята, у нас во влоге будет сильно много моря. Ну, коль я вышел, и такая красота. Посмотрите, кто тут лежит и сейчас какая-то меня смотрит с таким лицом недовольным, типа, чего ты меня разбудил? Что такое? В грязи лежит. Глаза разноцветные. Такая чистенькая. Несмотря на понедельник, ребята, вон все равно на стоянке есть машинки. Ой, там такие волны, пойду туда дальше. Даже девочка вон маленькая знает, что каждая 9-я волна. Капец, ребят, я один. Я говорил, что кто-то, парень с девушкой, не просто прошли и все. Я один. Я тут новое кое-что придумал. Снимаю. Не знаю, на какой канал загружу. Может быть на влоговый, а может и на этот. Хочу просто море. Вот я по себе помню, что звук моря зимой мне очень хотелось послушать и посмотреть на него. Помню, тогда я Бордовскую смотрел, она куда-нибудь приедет, мельком море это покажет. Я, короче, сейчас, ребята, снимаю целый ролик. Вообще ничего не говорю, просто волны снимаю и типа СМР будет. Ребята, тут даже, прикиньте, я вот все время сейчас шел и все время... О, вот он, 9-й вал.
все время шел, я такой ролик снял. Прям отдельно выложу волны. Я уже тут, ребята, короче, не знаю, минут 40, час нахожусь. Надышался полезностями, надо идти домой. Что это тут такое было? Экзорцисты какие-то, что ли? Что-то делали. Может, дети просто в магазин играли? А тут, ребята, такое все тоже со склона, наверное, несло. Прям грязище. Вот что творится. Стихия какая. Вон как отсюда красиво. Отсюда посмотрим тоже на море. Чё ты кричишь? Только что он вас бабулька кормила. Хотят внимания котики, наверное. Раз клиент. И все. И никого. Тишина. Чтобы вообще поставить жирный такой лайк сегодняшней прогулке самому себе. Знаете, что надо? Надо пойти покататься на качелях. И тогда вообще прогулка удалась. Что-то цветет в декабре месяце. Он полез. Дети волейбол наяривают. Ну, какой огромный вырос. Там море, тут птички. Вы представляете, они пустые. Качельки пустые. Шок. Рюкзак. Мы, ребята, на начале ролика вот тут с Илюхой кофе пили, и у меня снова латте. Аллею делают, долбят. Сегодня 28 или 29, я говорил, не помню. Ну, в общем, я писал. Им осталось 2 дня. Там, честно говоря, не успеют они. Вот. Пошел я домой. Хочу зайти взять творога поесть. Такие деревья многолетние, ну в смысле не многолетние, а вот такие вечно зеленые. Надо везде высаживать. Все-таки, ребята, и они закрылись. Я недавно в стриме говорил, что КШС работает, все не работает. Ну что, ребята, 12 час. Я захотел жрать. Поел я давно. Вот, ой, горячий нет. Теплый чайник. Или я делал 2 ложки на этот шейкер, я сделал ложку, потому что с 2 ложками она у него стала... Блин, что у меня вода прям горячая в чайнике. Капец, сейчас варится на это. В общем, вон что получилось. Конечно, зря я сделал кипяток. Ну, не кипяток, теплую воду. Есть творог с фруктами перемешанный. Но у меня там, ребят, сметана. Пробуем гадость эту. Но полезная.
противная. Я как ребенок, она вся спенилась. Ну, по идее, сейчас должно быть насыщение, и жрать я не должен хотеть. Ребята, привет! Сегодня 30-е от вчерашнего шторма, ничего не осталось. Короче, у меня была вся машина грязная. Знаете, как будто взяли, помыли какую-то контору, по которой рота солдат ходила уже, наверное, год целый. Там столько много песка было. И потом эту грязную воду взяли и вылили на машину. Вот такая машина у меня была. Оказывается, это вчера, ну я Илье говорил, я просто машину в новое место переставил. Говорю, капец, нафига я ее поставил сюда, она вся грязная. Оказывается, это в какой-то пустыне, с какой-то пустыни пришел к нам дождь вместе с песком. И машины даже в Симферополе все грязные у людей. Вчера было светопредставление, такой гул стоял. Потом в новостной ленте я посмотрел, там что-то до 30... Мне Саша с Харькова написал, типа, с тобой там все нормально, не унесло 30 метров в секунду, ветер и все такое. Короче, Илья вечером ходил, гулял, я-то днем ходил, волны снимал. Посмотрели, надеюсь, вам понравились. И когда он уже ушел, началось это светопредставление. Но я думаю, он погулял и зашел. Короче, такой трэш был. Я выходил на лоджию, там прям гул был. Ох, охренеть, какой гул. У меня такое ощущение, что носило прям коров. А сегодня вон какая погода. Прям вообще. Вот сегодня по прогнозу, по синоптикам, у меня же девочка, которая из Ялты приехала на фотосессию, из Ялты, из Москвы на фотосессию приехала. У нас сегодня с ней намечено было, а сегодня короче, то, что говорили синоптики, весь день дождик должен был идти. Сейчас я гляну в фотоаппарате, сколько температура, он точную температуру показывает, и покажу море, чтобы блестело. Ребята, чтобы вы знали, сейчас 19,4 градуса, капец. Офигеть, 20 градусов почти. Вот оно, какое море. В общем, ребят, как-то так. С утра было солнце, сейчас гром гремел, льется дождь. Я на плов пошел кое-что докупать. Основной ингредиент — рис. Купил курицу, купил морковку, лук. А рис не купил. В общем, обещали сегодня дождь, и он пошел. Я прям еще с утра такой смотрю на прогноз, на вчерашний вспоминаю, смотрю на улице. Светится солнышко, и такой, ну, как всегда. Прогноз на завтра мы узнаем послезавтра. Нет, вон, реально идет дождь. Мы сейчас с Димой говорили, такой гром был. Посмотрите, какая лужа опять. Как мне ее обходить? Ах, ладно, сейчас буду прыгать. Все, ребята, ноги намочил. Сейчас покажу, как над морем. Серо. А над морем серо. Вот такие краски осенние у нас сегодня. Вот такой у нас семиис. Река, прям река. Я иду вон по этой, по обочине. Не знаю, там же где-то слазить приходится. Я помню летом, что я вообще разулся и пошел. Но, походу, мне сегодня кроссовки придется на обогревателе сушить. Надо же было мне пойти вот в такое. Мог бы посидеть немножко. Сейчас Илюха позвонил. В чате в семейском, я не захожу туда. В общем, пишут, что заряжайте все батарейки, заряжайте все аккумуляторы, пауэрбанки. После 6 обещает Армагеддон. Я Илюхе говорю, сейчас зарядим все фонари и пойдем гулять после 6. Вон что, наплата. Просто вчера, ребят, реально я, когда выходил на лоджию, я сейчас с Димой созванивался. И я Диме говорю, прикинь, выхожу на лоджию. А так все дребезжало. У меня было такое ощущение, что меня с этой лоджии как Элли с Татошкой унесет
Но в квартире ничего не слышно. На лоджии специально выходишь, слушаешь. Прям жесть, что творится. Мне кажется, что какие-то деревья по крыше стучали. Сегодня, если будет повториться прям такое же, надо это заснять. Очень, ребят, красиво. Единственное, что знаете что? Единственное, смотрю, парни идут по лужам прям. Смотрю, они все, блин, в резиновых сапогах. Ну и, в общем, я подумал, что надо бы и мне. Смотрите, вон уже ракушку завезли. Скоро тут тоже построят. Надо бы и мне приобрести себе резиновые сапоги. Ходить в резиновых сапогах. И с Илюхой сейчас разговаривали, я ему сказал про это. Говорю, не надо мне резиновые сапоги. Он говорит, навряд ли они тебе пригодятся. Я говорю, да, конечно, я уже не первый раз с мокрыми ногами иду. Надо брать. Короче, ребят, ждем Армагеддон. Слышите, ребят? Слушайте, все ходуном ходит. Я на лоджию вышел. Второй день. Страшно. Второй день трэш на улице. Слушайте. Там просто светопредставление. У меня машина, брелок от машины орет, не замолкая. Ну, я специально постою послушать. Темно, просто ничего не видно там. Я бы сходил, поснимал, но там темень. Тут именно слушать надо. Я прям сижу. Страшно. Капец, все аж ходуном ходит. Пошел я, ребята, посмотреть, что тут после шторма. Смотрите, сколько скипарисов. И вон аж вниз все эти ветки. Блин, это кактус, я думал, дерево лежит. Нехило так потрепало. Вся дорога. Кипарисы бедные, драные, лысые почти остались. Вся дорога в кипарисовых шишках и в кипарисовой хвое. Смотрите, у людей забор снесло. Ребят, ну ночью было светопредставление. Все ходило ходуном так, что я думал, полетят крыши. Скорее всего, наверное, где-то они и полетели. Ну, а тут вон над морем что? Красота над морем. Ай, Петри. Так вроде... О, вон тоже уже лист какой-то валяется внизу. Так смотришь, вроде все нормально. Но, блин, то, что было ночью, это прям жесть. Все выло, а порывы были такие, вон и сейчас порывы ветра сильные. Кипарис аж клонит. Меня церковь прикрывает. Грохотало. И порывы ветра были такой силы, что, блин. И, кстати, я написал это в Инстаграме. В Семиизе в половине не было света. Чуть ли не на одной улице у меня он был. Потом Алупка сидели без света, Голубой залив сидели без света, Света в Севастополе сидела без света. Ну, смотрите, как кипарисы. Ну, вот сейчас порывов нету, а порывами их прям чуть ли не ложит. Дворники собрали веточки. Вон вся лестница, видите? Кипарисы. Не кипарисы, это же эти шишки. Семена от этого, от можжевельников, кипарисах. Вот это вот все вчера чистое было. Я ходил днем в магазин, здесь вообще лилась вода, но все помыто было. Это вот сегодня за ночь. У меня брелок от машины орал, не переставая. Но Света мне уже утром написала, а ты машину проверял, может что-то упало на нее. Все нормально, мне даже не пришла эта мысль в голову проверить сходить. Вот сейчас до сих пор порывы такие. Такой силы. Ужас. Блин, смотрите, какой кипарис поломался. Целая макушка отломалась. Отсюда, наверное, откуда-то. Ну, вы теперь представляете, да, какой силы ветер был, что аж кипарис обломался. Блин, у меня куртка в клею. Че я клеил, что куртка... Вот что можно было клеить, что рукав в клею. Вообще не представляю. Ребята, я снова в этой кофейне. Будем сейчас пробовать латте. Без всяких добавок. Я вам говорил, что я приду еще заценю
Вот это вот маленькая, тут вообще 50 рублей стоит, представляете? Отличная цена. Ну вот по вкусу сейчас будем пробовать. Пена мне нравится. Тогда мне перебивал вкус корицы. Не пойму. Маловато кофе, как по мне. Блин, ну цена, конечно, тоже 50 рублей. В принципе, это супер за свою цену. Пенка вообще кофейная. А так я говорю, пена вообще кофейная. Не, нормально. И сюда самое главное. Надо попробовать еще экспресса здесь. Мне мало кофе, ребят, если честно. Чуть-чуть маловато. Ну, я говорю, за 50 рублей. Это не 100 рублей. За эту цену нормально. Ну что, ребят, по кофе топ за свои деньги, конечно. Я просто еще, знаете, что думаю? Я думаю, ну такой молотый кофе, когда делаешь себе, я кладу ложку большую. Может, у меня уже просто это повысился, как сказать. Ну, я крепкий пью, и для меня это кажется не крепкий. Ну, как бы такое. Но вот этот, который напротив, кофе наш, там вроде как покрепче. Ну, там и цена в 2 раза больше. Там этот средний стаканчик 130 или 140 стоит. Тут 50 и 70 цена. Ну, короче, рекомендую, чего бы нет. Смотрите, какая жирнюшка с ошейничком. Что ты там смотришь? Жирнюшка. Что ты там смотришь? Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. А сзади какой красавчик. Тоже жирнюшка. Что? Что? Я порошок тут купил. Что жирнюхи? Так, ребят, сейчас вот здесь хочу. Вот где возле Поссовета. Вот этот балкончик. Но я не на балкончик хочу, вот сюда на камни. Вон какая красота. Тоже, видите, ветка отломанная. Ну так, конечно, Семис покидала за этот шторм. Ребят, посмотрите, я только заметил, что плата все в снегу. Причем я туда смотрел, в ту сторону уже. Офигеть. Снег в горах. Ребят, вы не представляете, какой запах свежести вперемешку с наломанными кипарисами и можжевельниками. Они прям вообще выдали офигенный запах. И да, действительно, сегодня же первый день зимы, с чем я нас всех поздравляю. На этом все. Подписывайтесь на канал, лайкайте видео. По поводу фотографа все в описании. С вами был Игнат. Пока.